Добрий день, любий друже. Що було в минулім, не стане й майбутнім. Ще вчора стояло, сьогодні поховане. Щось колись мріялось, мрії зостанеться. Мрії зостанеться. Несе в далекий край, де ми вже колись бували, і відходимо негайно знову. Так ото бон вояж, дорогий друже, у добрий шлях. Мені теж, я вже якби не привикла така. А юбочка, да я пошила із маєчки. Спеціально для тебе свадьби. Очки режисерські. Кольцо. Я же обнаженная натура. Только сейчас. Ну давай хоть спрыгни удалеко, давай. Я? Да, туда. Куда, сюда? Нет, туда и заходь тут. Приготовились три шага назад. Откуда идем? Давай. Так вилы можно дать? Не надо. Покажи, не надо. Все бежим на месте. Так оборачиваемся. Медленно, что ли? Отмахивай поворотки. Воду. Если прорваться, кричать. Лошадь, не? Была. Покажите, как вы пойдете, Олег. Олег, идем мне как в пионерлагере на обед. Идем медленно. И так все покачиваемся, потому что тогда мы видим всех остальных. Камера! Есть! Стоп, бригада, надо что-то делать. Нам не хватит. Кушайте. Поправляй на меня. Так, выше. Урила сосна по-на-по-на-ло. Значит, глуши этот. Вместе. Справа. Они там стоят? Ну, чтобы не так провисать. Они кричат. Вот, садись, пожалуйста, там. Не, подожди. Надо. Бандура, кто на... Мне бандура? Да. А тут бандура. Наоборот. Вот так. А какой же... Можно и руку сюда положить. Надо было, чтобы там... Вот так. Вот это у вас вино. Сейчас посадим. Вот это кинза. Ясно. Хорошее вино. Кстати, вот это у вас не вино. Приёшь ко мне? Можно снять. Вот здесь и серый, да, сейчас. Да, такая она и была, особо ничего. Ладно. Что
Смотри, сразу за водку. А ты его по руке, куда ты, гад, за водкой полез? И обратно поехали еще раз. Да, выпиваем. Закусывай. А то все закричали, горько, горько. Горько! Давай! Горько! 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 Горько, горько, еще раз скажи, горько. Кадр не смог. Горько. Еще раз обратно едем, едем обратно. Поглаживай еще раз. Идите сюда, пожалуйста. Давай, Сережа. Зажигайте! Вам не надо пока! Курила сосна полола. Так, ну, пусть они тоже поджигают, это бензин быстро сгорит. Поджигай! Сосна полола. Стоп, стоп! Курила сосна полола. И мне дичина застужала. И мне дичина стужала. Бегает, дурак! Еще пару кусков! Давайте, кран работает! Гуляйте, мочи все! Степи сломали ведро! Не снимай! Это высоко! Стоять, стоять! По команде! По команде! Давай! Побежали! Побежали! Бежите, пожар! Пожар! Пожар, а вы вставайте, Ваня, тут фигню топит! Они не засняли, наверное. Конечно, не засняли. Они не засняли плод. Так и не скажи. Курила сосна полу. Я не могу, ну, ладно, Володь. Давай. Давайте я в другой раз. Мне просто Ваське надо сейчас отдать 5 рублей. Какому Ваське? Давай. Ребят, тишина, сейчас ждем фанеру и потом все вместе поедем. 25 у нас, да? Да. Пошла фанерема! Сейчас, что-то не идет. Вот. Третья! Растяжечку делай, растяжечку, ты туда, сюда головкой. Олег, туда, сюда головкой делай, так. Курила сосна полола, курила сосна полола, бедная девчина стояла, бедная девчина стояла. Будьте здрави. Курила сосна полола, бедная девчина стояла, бедная девчина стояла. Бедная девчина настояла, бедная дівчина стояла, Руся булко сучесала, Руся булко сучесала. Бедная дівчина стояла, Руся булко сучесала, Руся булко сучесала. Коси-коси, виж мої, ой, коси-коси, виж мої, довго служили ви мені, довго служили. Давай, подорожуйся, отлично, молодці! Ой, коси-коси, виж мої, довго.
выключаем камеру. Скрипка остался, расходимся. Расходимся. Быстрее, один скрипка, все уходят. Невеста тоже уходит. Быстрее, смотрят в разные стороны, на камеру не смотрят. Все уходят. Ушел, Антош, бьем. Так. Еще раз пошла фонограмма сначала. Проигрыш играем. 3-4 скажи. 3-4. Эй! О, было. Так, стоп. Сразу пробовали. 3-4. Эй! У дворі сідали. Довго ми американці сідали в мотоцикле, гоняли за горівкою, пили на селювали, травили анекдоти, боліли на таку, ловили коробів, зозуля кукувала, рахувала тричі. Раз, два, три! Ой, були, блин, селі, ой, були, блин, ой, були, блин, селі, гей-гей-гей-гей-гей-гей. Ой-яй-яй, гей-гей-гей-гей-гей. Гей-гей-гей-гей. Финал не хочешь? Тяжко? Не, ну что-то помоднее, а то что... Залили номер в этом самом, в гостинице. Никогда ничего не мечтал. Раз, раз. Подонковатый коллектив. Подонки, да? Просто... Развели? Нет, именно не подонки, подонковатый. То есть себе что-то на уме, что там они придумали, я не знаю, но что-то придумали.